Всем привет! Сегодня я вам покажу мою коллекцию ручек. Для начала я бы хотела сказать, что у моего дедушки сегодня день рождения. Я бы хотела его поздравить. Поздравляю! Так, давайте начнем. Вот так она выглядит. Вот. И вот. Я правда не понимаю, где передняя сторона. Как-то может... Сейчас. Давайте уже начнем смотреть, что же там внутри. Итак, для начала ее нужно открыть. И... Внимание, внимание, внимание! Пуш! Пш! Итак. Вот тут у нас видно то, что ручка Кока-Кола. Как вы видите, написано Кока-Кола. И тут бутылочка. Так, дальше. Дальше идет ручка Samsung. Сейчас. Вот. Так. После ручки Samsung идет какая-то ручка Джуб. У нее очень странное название. Я не знаю, что это за ручка. Потом идет тоже какая-то мне незнакомая ручка, но она связана с Samsung. Вот. Дальше идет ручка от шоколадки Милка. Тут такая вот вырезка, и тут, как я поняла, то, что это Милка. Вот тут написано Милка, и тут тоже. Так, дальше идет Мишка Барни. Вот такая зелененькая ручка. Дальше идет моя любимая ручка. Это ручка чипсы. Вот тут написано Лейс. Ой. Лейс и Макс. Тут теперь Джерсил. Батарейки. И тут их фирменный розовый зайчик. Дальше идет Джеймсон. Мне это чем-то напоминает какой-то чай. Напишите в комментариях, если вы знаете, что это. Вот это вообще не понимаю, что за ручка. Тоже напишите в комментариях, что это. Про все ручки, которые я не знаю. Кто знает, напишите в комментариях, пожалуйста. Это что-то, мне кажется, связанное с кинотеатром. Ручка. Опять ее не знаю. Дальше идет любимая ручка моего друга. Ручка Винтик. Заманчивая. Дальше идет ручка Шоколадка. Вот батончик. Потом идет ручка с фирмы заправки какой-то или фирмы бензина. Дальше идет Кастрол. Идет. Потом... Это я не понимаю, что. Опять же, напишите в комментариях. Вы, наверное, уже это выучили. Какие-то таблеточки. Может, таблетки от поноса. Вот. Дальше идет ручка Финляндия. И тут быки или бульвы. Не знаю. Дальше идет уже косметическая ручка Nivea Man. Дальше идет моя самая нелюбимая фирма DAF. И разоблачена она вообще вредная.
Ну, как бы не такая уж и вредная, но мыло у нее не самое лучшее. Может быть, есть и похуже, но не самое лучшее, как на всем это говорит. Моя любимая ручка апельсин. У меня тут много любимых. Такие шоколадки. Мерси, благодарю тебя. Мерси, спасибо, что ты есть. Вот такие шоколадки. Это Милпа. Я что-то не помню. Где-то я припоминаю это название, но как-то не вспоминается. Дальше идет Олей. Да, Олей. Дальше идет ручка. Тик. Так. Конфетки. Ну, вы поняли. Дальше идет лаваза, это последняя ручка. Лаваза это чай. Вот. Все эти ручки. Итак, всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь.